Огонь, как известно, это одна из тех стихий, на которые человек может смотреть часами. Огонь, он объединяет людей с древнейших времен. Вокруг очага собирались семьи. Без огня вообще невозможна наша жизнь. И мне лично всегда уютно сидеть около огня. Я очень люблю камины. И мне кажется, что встречаться с друзьями в атмосфере, где есть возможность посидеть и прочувствовать вот эту вот такую дачную какую-то атмосферу, это очень приятно. Мой бар, это, потому что это именно бар, ресторан-бар, разделен на... Вы бар открыли уже, да? Нет, мой проект делится на 3 зоны основные. Первая зона — это мягкая. Это для встречи именно таких посиделок, где можно посидеть с лучшей подругой целый вечер за бокалом вина и смотреть на огонь. Основной план расположения изображен здесь. Есть отдельная зона, я ее разместила в углу, чтобы большие компании могли встречаться и не мешать основным посетителям ресторана. Банкетное расположение. Плюс у меня еще есть зонирование по цветам в ресторане. Рядом с камином на темном полу будет лежать мягкий светлый ковер, и на его фоне будет темная мебель, обивки и скатерть. А основной ресторан будет на темный пол, и, соответственно, будут светлые обивки и скатерти на столах. Свет. С освещением в вечернее время мне хотелось бы очень сильно передать им ощущение вот этого огня везде, поэтому окна будут затянуты просто светлыми шторами, но благодаря подсветке будет такое красное освещение, как будто огонь. Вот, в принципе. С этой стороны вид от двери сюда, что мы видим? Банкет. Просто банкет. Ну, просто, да, на стойку поставить. Нет, все стеночки, перегородочки, барная стойка отделаны вот так вот, как бревнышками сложенные друг с другом. Вот, фактуры, вот оно, вот такими бревнышками. Потому что камин — это в любом случае огонь, это бревнышки. Обязательно должны быть аксессуары каминные. Здесь подобрана подборочка. К сожалению, технически невозможно сделать живой камин, живой огонь. Поэтому сейчас очень много хороших инсталляций огня. Что мешало сделать еще больше каминов, нежели кроме одного? Если он камин, он у вас один просто камин. Ну, потому что это основная идея, один камин. В одном помещении не может быть несколько каминов. Может. Это же электрический. Маленькие каминчики такие на каждом столике. Зона, она не используется именно как барная часть, именно как вот именно декоративный какой-то элемент. То есть барная зона, она скорее даже маленькая, да, как в основном у всех. То есть идея совершенно другая. То есть помещение закрыто. По-другому, да, другому режиму, да. Все технические помещения внизу, отдельный вход. Я ставлю эту перегородку именно для того, чтобы официанты ходили свободно. Я считаю, что здесь ни дверь, ни перегородка, ничего не нужно, это просто, да, для официантов. А вот лишние диванчики все-таки куда будут? В этом варианте больше диванчиков, чем Вниз можно убрать. Там же такое же огромное. он там не развернется. Какой диван? Какие диванчики? Попробуйте диванчик. Такой большой диван, диван, они надувной. ровные. Они ровно по... Надувной. Нет, такие банкетки, они не очень большие, их можно спокойно принести. Банкеточки, вот эти длинненькие, они, 2 стульчика. Да, вот, то есть переходит. Да. Очень такой доходчивый правильный, чертежи. Мне нравится зонирование такое, более уютная зона, более такая вот общественная зона. Графика, потому что... График? Графика.